Обслуживание этой лодки в сезоне вам обойдется приблизительно 3000 рублей за метр вашей лодки. Соответственно, 3 умножаем на 6, получаем 18 тысяч рублей. Это в сезоне. Если мы говорим про не сезон, то, соответственно, я бы рекомендовал обязательно теплое хранение для того, чтобы ваша лодка дольше сохранялась живой. Теплое хранение в среднем стоит за 1 квадратный метр, опять же, в теплом ангаре в городе Санкт-Петербурге, порядка 1000 рублей. Ну вот мы, соответственно, с вами приблизительно посчитали, сколько вам будет стоить собрать боевую спортивную лодку для рыбалки и отдыха, и сколько ее будет хранить и обслуживать.